Знаете, ребята, у меня всего две главные проблемы, почему мне так сложно вести YouTube. Первое. Мне нихер делать и нихер показывать, но зато дохера свободного времени и непонятно о чем говорить. Второе. Я пиздец как занята, и мне тупо некогда снимать. Сейчас покажу, что я делаю. Уже третий день я занимаюсь вот таким интересным проектом. Это Porsche 911 Carrera GTS, и я делаю на него титановый катбэк. Стандартные катализаторы, остается тихий режим, заслонки и вот такая кракозябра.